Перший день листопада в Марганецькому гірничо-збагачальному комбінаті відбулася чергова оперативна нарада, на якій було підбито підсумки виробничого жовтня. До кадрового питання, яке залишається болючими до сьогодні, приєднується проблемний опалювальний сезон та підготовка цехів до зимового періоду. Отже, спочатку про виробництво. з доповіддю по минулому місяцю, заступник голови правління з виробництва Валерій Заєць. За тисячі 2016 року виконані всі планові показатели кромі горна погадавільних по шахтам, и добычи перевозки хвостового растения. Основные причины – это по проходке горных <coughs> выработок. Шахта 35 аварийный перевод проходческой бригады на участок 4.7, дабы не оставить завод за завалом. И по шахте 14.15 катастрофическое положение с персоналом по подготовительному участку, отсутствие практически двух бригад. По добыче перевозки шламов это недостаточное количество автотранспорта. Итого у нас показатели по комбинату за октябрь месяц. Завалка при плане 123.1, 1000 тонн, факт 125.5, плюс 2.4, производство концентрата при плане 52.200, факт выполнения 52.470, это цифры предварительные, сегодня мы проведем закрытие после директорской оперативки. Плюс 270 тонн должны отработать. Добыча руды при плане 121 тысяча, фактическое выполнение 123,2, то есть отработали с плюсом 2,200. При этом отработали с данным показателем благодаря отличной работе карьера уже второй месяц. Следует отметить работу карьера по прошлому месяцу. Проход ковырных выработок при плане 430 погонных метров фактическое выполнение составило 373 погонных метров минус 56,9, причины выше были названы. По скрышным работам при плане 380 тысяч метров кубических фактическое выполнение 447,4 плюс 67,4 тысячи метров кубических. Переэкскавацию также выполнили плюс 7,5 тысячи метров кубических. Поводорусские лома при плане 250 загружено 253,4 тонны. При этом при сдаче лома с цехами при плане 250 фактически сдано 284,9 тонн. Поводорусский концентратор при плане 50 тысяч фактически обнаружено 50-178. Так, за октябрь месяц запущены также из так, достижений комбината. За октябрь месяц запущены в работу три выемочных штрека. Это сбойка 0.4 по шахте 9.10, западный откаточный номер 1 и 38 по шахте 3.5. В стадии монтажа находится сейчас западный рассечной номер 1 шахты 9.10 и третий панельный откаточный шахты 14.15. Сразу же, если шахта 9.10, 14.15 имеют вопросы к механикам или энергетикам по монтажу данного штрека, не затягиваем с этим. По любому поводу будем собирать совещание смотреть, какие у нас есть вопросы, вплоть до правления, вот запуск этих заборов. Так, сейчас на данный момент, особенно октябрь месяц, показал, что в комбинате остро стоит обеспечение бригад явочной численностью гроз. Кроме того, в общем, штате гроз у нас минус 20 человек, и к ним приплюсовывается 13, которые на данный момент постоянно отсутствуют в армии или в АТО. Недоработка по бригадам составила по добычным 1185 человек смен и по нарезным 511 человек смен. Выше уже было сказано, что на шахте 14-15 вынуждены были часть нарезчиков привлечь к добычному участку и по факту имели две бригады на выходе, чем не справлялись, с... шахта не справилась с нарезными работами. Так, на основании приказа по комбинату номер 785 от 14.07.15 года о подготовке цехов комбината к осенне-зимнему периоду ведутся работы по подготовке. На данный момент всем цехам на четверг, на мое имя, сдать отчеты, помечайте себе, сдать отчеты по подготовке к осенне-зимнему периоду. УКС и фабрика, готовьтесь на четверг, будете заслушаны, меня в кабинете по поводу, как ладятся дела, особенно, что касается фабрики. Питание о видобутку руды особливо гостро постоит на шахте 14-15. Про причины невыконания – дивіться далее. Шахта 14 -15. в октябре не выполнила плановые показатели по добыче руды по проходке горных выработок. Причины следующие. Добыча руды – это доработка юго-восточного участка. На данный момент попались мы два забоя из-за разрушения Крепи находятся в задавленном положении. Это 5 и 7. При этом осталось доработки по три сопряжения на каждом и должны производиться по шаге перемонтажи. Это скорректировано планом на ноябрь месяц. Тем не менее, вопросы добычи на шахте 14 15 сейчас стоят самое острое. Особенно перемонтаж 7. Сейчас шахта работает двумя нарезными бригадами. Мы ожидаем также провалы в добыче по шахте 14-15 и в декабре месяце. Держим нарезные бригады по нарезке 6-7 штреков, дабы запустить свежие штреки на шахте с 1 января, ну не с 1 января, а с середины января стабилизировать работу шахты 14-15 и выйти на Показателі свыше 20 тисяч добичів по місяцю. Підготовка до зими, утеплення службових приміщень, зокрема установка віконних блоків та їх на Грушівській збагачувальній фабриці. Про це йшлося далі. Прошлий вторник я очікувався на того, що було зготовлено 150 квадратних метрів, в даний момент 60 квадратних метрів в роботі. Я не можу сказати, що вони зготовлені повністю, но вони в роботі 60 квадратних метрів. Значить, по установке установлено два оконних блока. А це 28,2 плюс 26,2. шесть, то є 54,4 чотири і квадратних. Установлено. Займаємося степленням. Гарячі крапки у своїй доповіді розставив головний механік підприємства Роман Зленка. Недопоставка необхідних матеріалів, ремонт видобувного комбайна шахти 14-15 і таке інше. Крім того, керівник механічної служби Пати МГЗК зробив наступні висновки по жовтню. на своих планов закрыл месяц очень плохо. Объясню, почему очень плохо. Во-первых, ряд больших аварий по фабрике, которые выбивали э, из ритма работы не в сменах, а в сутках. Потом как аварии крупные. Во-вторых, просто не успеваем по РНЦ ремонтировать насосное оборудование. И э, есть ряд вопросов по фабрике, по наличию подшипников. Вот эти вот э, тяжелая серия подшипников, постоянный поезд замена и анала из трех волков собирать один, но это в РНЦ вместо двух, скажем, смен занимает неделю. Это первый момент. Второй момент, ну, может быть, отчасти положительный, смогли подтянуть монтажи четырьмя бригадами по шахте 3.5, чтобы позволило все-таки запустить 38 по шахте 3.5. И, опять же, аварийные работы по шарса. Это как ротора насосов по 33-му земснаряду, то, что мы обсуждали. Ну, под, под, на этой воде, которая у нас имеется под земснарядом, насосы, к сожалению, работать долго и устойчиво не могут. Ну, и также под конец месяца подкосил 69-й пик. По карьеру это все объяснимо, увеличение объемов на те тысячи тонн, которые карьер Дал плюса, но соответственно должны были вылезти какой-то ремонт. Поэтому занимались двойкой, занимались 116, занимались тройкой и продолжаем тройкой заниматься. Ну тут вроде как оправданно по увеличению. Ну ты зря так говоришь. <как> Сегодня у нас три машины в работе, и напрягается, и не напрягается, не выполняют тот объем, что сейчас напрягается. Вот там... Это же не, не то. Было лат... две машины, он выполнил бы 46 тысяч. Це другое дело. Ну, а трібна машинами. это... Узловой ремонт компанії його э, техническое состояние не лучше. Весомо не менше. Без капітального ремонту машин, ми, к сожалению, будемо постійно стоять в зоні риска станок статус. Коли прийде тепло у цехи та підрозділи Патим ГЗК, болюче питання, яке голова правління Олександр Юрійович Зельберман адресував головному енергетику підприємства Сергію Гречусі. по отопительному сезону, по отоплению. Значит, 4 числа у нас будут включены отопления по всем шахтам. В настоящий момент проверено отопление. Шахты 8, шахты 3-5, заполнены теплосети, шахты 9-10, шахты 14-15. Завтра, послезавтра будет пробный путь, чтобы 4 числа мы начали нормально отопительный сезон. По приказу номер один Робота парових котлов у нас іде з 14 числа і 18 числа включається квгм 50 отоплення промплощадку. Підготовительні роботи виповнені. Труба замінена, займається там, термоізоляцією. Надіємося, що ми ці роботи виповнимо нормальні сроки в, в закладів. Начальник бюро капітального будівництва ТМГЗК Олена Галкіна доповіла зокрема про хід робіт на адміністративно-побутовому комплексі Шахти 15 14-15, подтверждаю то, что говорил что что главный энергетик, два котла в работе, 50 градусов поддерживают, чувствуется тепло уже в самом здании, третий завтра подключаем, э, получается, не получается, получается это все, может быть, конечно, что связано тоже с рабочим, с персоналом, который выполняет эти работы постараемся выполнить все до 15 ноября. Продолжаем работы по штукатурным делам. Мы перешли на лестничную клетку, значит, сделали, в общем-то, то, что вам отчитывалось и говорила там в части штукатурных работ. У нас исходные данные исходили 7167 квадратных метров, это стены перегородки. Мы их выполнили на 96 процентов. Лестничная клетка, лестничная клетки 560. Ты Это 20. штукатурки, говорите, Да, штукатурка, штукатурка это штукатурка. Работа движется. Картина, так сказать, у нас общая видна. Я уже говорила, что штукатурная работа, те, которая выполнены, и тот объем позволяет зайти электромонтажникам, которая, в общем-то, уже у нас прошли водный струкаш из девятого числа приступает к работе, седьмого, извините, приступает к работе. По еле, оці всі організаційні з ними приділи, які будуть працювати. Далі у нас будуть задачі по виконанню, підготовці, полов і так далі. Максимально підготуватися до зими, зберігти людей, піклуючись про їх безпечне перебування на робочих місцях. Завдання керівників. Отже, крапки розставлено, потрібно діяти в робочому порядку.